Привет всем читателям iPhones.ru. Большинство из нас в детстве видели прекрасные мультфильмы, выполненные из пластилина. В те времена это требовало огромных затрат и усилий. Сейчас же, с развитием компьютерных технологий, подобным удивить сложно. Но все равно, игры вроде Clan & Ruin вызывают приятные и добрые впечатления. В этой головоломке нам необходимо поливать цветы капельками дождя, не давая им завять. Управлять нужно акселерометром, наклоняя девайс влево и вправо, чтобы направить накрапывание пластилинового дождя. Выполнению, казалось бы, не очень сложной задачи будут мешать разнообразные препятствия, по которым капли упорно пытаются скатиться не туда, куда нужно. Естественно, в игре больше всего привлекает то, что графика в ней пластилиновая. Разработчики утверждают, что израсходовали на реализацию порядка 100 кг материала. Музыкальное сопровождение тоже очень приятное, но скучноватое. Одна мелодия постоянно повторяется и быстро надоедает. Минусов в игре я не заметил. Выполнено Clan & Ruin довольно добротно и создает приятное ощущение релаксации. Если вы устали от мирской суеты и хотите насладиться некой виртуальной гармонией с природой, то выбор этой игры станет хорошим вариантом при стоимости в $1 США.